Итак, в этом занятии мы с вами соберем все те запросы, по которым мы хотим, чтобы наш сайт был в топе поисковой системы. Все запросы, по которым мы хотим, чтобы наш с вами сайт был в топе, называются семантическим ядром. Это ничего сложного, это всего лишь один файлик, в котором перечислены абсолютно все запросы, по которым вы хотите, чтобы находили именно ваш сайт, находили именно ваш бизнес. После того, как мы их все соберем, мы с вами удалим ненужные запросы и после чего сгруппируем запросы. То есть какие запросы на какой странице должны отображаться и должны продвигаться. Список запросов нам нужен для того, чтобы первое провести некий маркетинговый анализ, чтобы мы увидели, как именно люди ищут ваш бизнес, ваши товары или услуги, какие конкретно они запросы вбивают в поисковую систему, и каким конкретно запросам нам с вами нужно продвигаться. Также запросы нам нужны для того, чтобы изменить структуру вашего сайта, если она не будет им соответствовать. К примеру, у вас огромное количество запросов, это может быть 500 тысяч запросов, а у вас всего лишь там одностраничный сайт или несколько страничек. И вы понимаете, что все эти запросы просто невозможно вместить на одну страницу. Исходя из этого, структура вашего сайта будет меняться. Структура сайта это будет меняться исходя из тех запросов, которые мы сейчас с вами будем подбирать. Также запросы нам нужны для того, чтобы потом оптимизировать каждую страничку вашего сайта под эти запросы. На каждую страницу вашего сайта, которую вы продвигаете, мы будем с вами писать тексты. Для того, чтобы написать правильные SEO-тексты, нам опять-таки нужен будет список этих запросов. Когда мы с вами будем получать бесплатные ссылки или будем закупать ссылки на ваш сайт, анкоры ссылок, текст ссылки также будет браться из этого списка. Итак, сейчас наша с вами задача собрать все запросы, по которым мы хотим, чтобы наш сайт был в топе. Первое, где мы ищем эти запросы. Берем э, запросы с на названия ваших услуг или названия ваших категорий или товаров, которые вы продаете или услуг, которые вы предоставляете. Записываем все их в один файлик или в один столбик. Это может быть, как, э, к примеру, эксельевский файл. После чего каждый из этих запросов мы вставляем в сервис, который называется Google Keyword Planner. Вставляем его туда и смотрим, какие еще смежные запросы с этим вбивают люди. Нам на самом деле не столь важно, сколько раз каждый запрос вбивает в поисковую систему. Сейчас нам важно собрать абсолютно все запросы, которые есть в вашей теме. После чего мы с вами можем воспользоваться сервисом, который называется Serpstat, это бывший продвигатор. Заходим туда, вбиваем адрес ваших конкурентов и э, из конкурентов мы смотрим, как, по каким запросам они уже в топе. То есть, грубо говоря, они сделали за вас уже эту работу. Вы можете просто взять эти запросы и перенести опять-таки в свой файлик. Также вы можете воспользоваться подсказками поисковой системы Google. Вы начинаете вбивать любой запрос поисковой системы, который касается вашего бизнеса, и Google сам подскажет, что сейчас в тренде, какие конкретно запросы вбивают люди, трендовые, то есть на протяжении последних нескольких дней, что людям интересно например, убивайте там курсы SEO, пробел, да, и там пойдут уже дополнительные запросы там курсы SEO онлайн, курсы SEO там в Киеве и так далее, и так далее для новичков. Все эти запросы мы также комбинируем и вставляем в наш файлик. После чего нам с вами этот файлик нужно почистить. Там будут запросы, к примеру, брендов, которые вы не продаете, услуги, которые вы не, не предоставляете, или какие-то будут слова с опечатками. Все те запросы, которые вам не нужны, не подходят. С этого файлика теперь мы их чистим. После чего мы переходим с вами к группировке запросов. Когда у нас есть абсолютно все запросы, по которым мы хотим, чтобы наш сайт был в топе, нам важно определиться, какая страница нашего сайта максимально отвечает каждому из этих запросов поэтому сейчас мы с вами их будем группировать существует несколько правил которые нужно придерживаться при группировке запросов правило первое это основные запросы вашего бизнеса они размещаются на главной странице потому что на главной странице легче всего продвинуть тот или иной запрос следующий момент когда вы видите запрос который вы просто не знаете куда разместить на вашем сайте просто нет такой страницы ответ напрашивается сам собой такую страницу на вашем сайте нужно создать и этим самым Исходя из запросов, немножко изменится структура вашего сайта. Еще одно правило. Один запрос только на одну страницу вашего сайта. Если вы один и тот же запрос разместите на нескольких страницах вашего сайта, то возможно поисковая система вообще не покажет ваш сайт, потому что не будет знать, какую страницу ей показывать. Следующее правило это максимальное уточнение. Да, вы можете абсолютно все запросы разместить на одной странице, да, в этой категории, но важно, чтобы каждая ваша страница максимально отвечала какой-то группе запросов. К примеру, там просто запрос велосипед на этой странице э, не. Понятно, что человек ищет, какой именно велосипед, поэтому там должны быть разные типы. Если же человек ищет горный велосипед, это должна быть абсолютно отдельная страница вашего сайта. Поэтому делайте, разбивайте страницы вашего сайта э, с максимальным уточнением, чтобы каждая страница максимально отвечала на определенную группу запросов. Итак, в этом занятии мы с вами подобрали все запросы, по которым мы хотим, чтобы наш сайт был в топе поисковой системы. Также определили, на каких страницах каждый из этих групп запросов будет размещаться.